Я на все 1000% уверен, что ты не знаешь, насколько полезен по-настоящему березовый сок. Посмотри вот это видео. Сейчас я вам покажу. О, этот уже хорошо настоялся, друзья. Даже цвет такой желтоватый. Ну, ничего. Сюда падают всякие веточки, листва, букашки всякие. Это все природные добавки. От этого ничего не будет. Этот даже какой-то солоноватый. Может, это и не с березы совсем. Это меня сейчас хорошо прочистит. Может, какой-то пидорас нассал сюда, что ли?